Здравствуйте, мене зовут Олег. Я командир взводу технічного обслуговування. «Корчи» – так командир з любов'ю називає бойові машини, котрі ремонтує його взвод. Та до повномасштабного вторгнення Олег не мав справи з корчами. Просто послухайте його історію. Я вже наверное, забыл за два с половиной года, чем я занимался. Я был директором Харьковского кластера легкой промышленности. Мы организовывали неделю моды. Мы, по сути, продвигали харьковскую моду в Украине и в мире. Один из э, тезисов, которые мы внедряли до войны в сознание, это харьковцы модных. По сути, это была поддержка местных производителей. И ты должен был... Ну, если ты живешь в этом городе, если ты работаешь в этом городе, то очень важно, чтобы ты покупал местную продукцию. Ну, вот сейчас, кстати, это особенно остро во время войны. Знаете, когда-то много говоришь о патриотизме, о своем любимом городе, и не идешь его защищать, ну это как-то странно. Поэтому решение было очень простое. Женщину ребенка отправил в эмиграцию, сам сразу пошел в военкомат. Конечно, было страшно вначале, но потом как-то привык.